спасибо украине что они нас не бросили но честно говоря был когда-то такой момент небольшой небольшой мы вроде думали бросили нас все но все равно где-то там немножечко но вообще всегда была уверенность в том что мы украинцы мы родились в украине мы ж ходим по украинской земле, мы любим Украину. Были они везде, блокпосты у нас по городу, они находились на блокпостах, они по городу ходили с оружием, ездили. Здесь вот недалеко сейчас у нас в народе прозвали гестапо. Шел домой рано утром, у нас как нельзя ходить как бы. Ну, а ну да, после, комендантский, комендантский час. Убежи. Да, комендантский час, нельзя ходить, то есть шел я с товарищем, ну, не пьяный, ну с запахом. Остановили, ну по улице, тут жилкоп, если вы не да. Остановили. Откуда? Да вот домой я говорю. Хотите, я говорю, паспорт, тут два дома. Сюда-сюда? Нет. Грузимся, поехали. Вдруг место досталось в машине, мне место досталось в багажнике. Машины. Привезли сюда, отдали здесь, люди были с автоматами. Разбирайтесь. Нас закрыли на подвал. Подвал, то есть там нету ничего. Ну, сейчас говорят, там заходили вот там где-то матрас, если ну, не было, то есть полы. Все, ни туалета, ничего. Приехали с утра. То ли свита, то ли начальство, то ли бог его знает, короче. ну Ребята, грузим по 50 мешков песка. Там куча песка возле этого было, у нас просто знаете, да? Мешочки. Грузим идем. 7 часов грузим, 10. Мы же набрали 100 мешков песка, не отпускают. Говорю, пошли, ну, разворачиваемся, Я говорю, пойдем. Идем нам, о, а куда вы? Ваше кто-то отпускал? Я говорю, так договаривались, Я говорю, ну, 100 мешков песка, и мы идем. Mm -hmm. Да сюда, а кто, типа, сказал? Я говорю, да вот, да тут нам ничего не решает. Я говорю, так да как, ну вот человек сказал, вызвали. Они все сделали, все, ну все, идите. Хоть бы воды дали. <соценно> а, кто они, вот, вот люди, с которые там были, они из Дружковки, откуда они? Были много Дружковщей. С ними произошло сейчас. Ну ехали. Говорят, что в 7 часов вечера уже не было здесь никого. Ну, у нас же много людей просто было за собой. Бабушки, дедушки, там такие, ну что, то есть, Вот, вот там бандеры, вот нас стреляют по живым людям и так далее, и так далее. А вот эти вот такие молодцы, вот. вот. А где молодцы? Где? Там хоть стреляли, я понимаю. Здесь же не стреляли, не шумыши. мыши. А и уехали на тех машинах, я не знаю, поддавали, скоро помощь. Поддавали него не вы, нет? Нет. нет. Какой-то предприниматель, зная его мировоззрение, искали случай, чтобы его забрать и потом выкупали. То есть у них еще бизнес был такой. Потом заенную сумму выкупали, машины отбирали, тоже потом возвращали, угу. но тоже не всегда. Не все, а то, что людей выпускали за плату определенную, ставилась такса в зависимости от какой ранг человек имеет и какой у него достаток. Ну вот, они из этого помещения сделали гестапо, ну это в народе. А вообще они называли это комендатура. И был комендант. Ну, а кто был комендант? Никто не знает. Кто, кто этот человек? Не знаю. Вот я честно говорю, я не знаю. В газете, во всяком случае, писалось «военный комендант города Дружковки». Но мы не знаем фамилии, имени, обществе. Все оружие мы изъяли. Охотничьи у кого было, да? Этот комендант печатает объявление в местной газете, свой приказ. Они же сразу за Зуля, за милиции, принял к сведению и свое распоряжение, все на нарезанное оружие сдать до такого-то числа. А Страшнее было то, что ко мне приходили дважды с автоматами. А к вам? На ну, потому что мы за единую Украину. Вот соседи все у нас такие были, ну, я могу сказать, сепаратисты, не сепаратисты. У нас был немножко один раз инцидент, второй раз инцидент во дворе, в кругу дома. Ну, и потом как-то слухи дошли, я не знаю, кто послал их. Но они ходили, искали. Искали, кто тут чего. Даже фамилию назвали. И моего мужа и... Он еще у меня там занимается радиоделом. Дело в том, что пришли, и я в течение месяца сидела как на иголках. Я не выходила с квартиры. Мне брат и подружки приносили домой кушать. Пришли с автоматами, стучали на Зойлева, лазили на чердак, по другим соседям стучали. Один раз через неделю еще пришли. Ну, просто в страхе прожили, я не знаю, я сидела, телефоны отключили, мы не подходили ни к дверям, ни к окнам, никуда, ничего. Такая вот страсть была, я не знаю. И вот это как случилось, то, что они брыснули, я трошки, ну как, ожила. И вот вышла на улицу, теперь я чувствую себя, так, понимаете, как, ну все равно нужно как-то, чтобы... Как дальше? У вас же соседи-то соседи, милиция, все-то остались? с соседями их не переубедишь ничего, так как они, для них праздник был, как они шли на референдум, их бесполезно, бесполезно было переубеждать. И они все в основном смотрели российское телевидение. Вот, они посмотрели два часа телевидения. Проснулись, они уже в лаптях. И на голове колпак. Все. Когда еще все это начинало, очень много людей в городе были запуганы бандеровцами, правым сектором, майданом. Была такая ну, шизофренизация, что называется, украинофобия. То есть то, что было, это было в ну, страх. Это у людей присутствовал страх. И вот, вот на фоне вот этого страха многие люди поменяли. Шли на референдум не с целью отделяться даже от Украины. Многие шли на референдум с целью доказать, что Донбасс на колени не поставят. Это и сейчас такая там идея. И сейчас потребуется очень большая-большая работа всех слоев общества, всех слоев общества, и в первую очередь городских властей и главы государства, и государственных структур чтобы людям объяснить, переубедить. Нам с этими совсем людьми придется жить в этом же обществе. Мы любим Украину. Мы за нее всей душой и всем сердцем. Мы не могли поверить, что вот в этой свободной дружковке, возможно, другое было мнение, другие, другие взгляды, ненавистнические взгляды против Украины. Я не думаю, что многие из них поменяли. Придется очень много поработать без поддержки государства, без государственной политики. Даже если у нас будет тут очень большая община украинская, мы не сможем все это сделать. Здесь потребуется большой-большой труд, и я вообще э, прошу, чтобы э, люди, которые э, на этом как, разумеются, знают, как это делается. Они э, взяли за первостепеннейшую задачу именно работать с массами, с населением. Э, люди сейчас напуганы, сейчас они боятся чисток. Естественно, пришла национальная гвардия. Что надо? Надо собрать оружие, чтобы не повторялось, правильно? Надо проверить там дома, бояться, бояться, что их сейчас начнут всех стрелять что правый сектор начнет всех уничтожать, даже сейчас боятся. Ну, понимаете, какая-то ересь. Они не знают, куда жили все вместе, и вдруг в один момент они стали ненавидеть Украину. Я до сих пор не могу понять, как это могло произойти. Я считаю, что наше государство допустило ошибку. Не оценил значение языка в том плане, что люди просто перестали смотреть украинскоговорящие каналы, слушать украинскоговорящее радио. А естественно это было занято русскоговорящими русскими каналами. Сначала нас разделяли на помаранчевых голубых, теперь разделили по, по языку, теперь применили другую технологию на этой базе, что Донбасс может существовать отдельно и быть отдельным, отдельной республикой, отдельным государством. Эти события, они показали, как легко программируются люди, очень легко. Они разобщаются, возникает у них ненависть. А э, ведь, э, как сказать, гасла да, одни и те же, что... На Майдане люди да. хотели бороться с преступностью, бороться с, незаку... с беспределом власти. Точно так пришли ДНР. Они тоже выдвигали эти же требования. Просто они, дело в том, что вместо... Они тоже этих преступников и коррупционеров э, пытались при людях наказать, показывая, что они как бы за народ. Вы имеете в виду каких преступников? Ну, это тех, кто, допустим, против как бандугеть, как говорила Гасла, правильно, эти же преступники, они в каждом городе есть. Это... есть Местную власть, милицию, Нет, Это... Кор местных, корруп... местных коррупционеров, Это... Это просто... наркоманов. То есть они как бы пошли на вот этом, что они борются с местной коррупцией, с местной. Не сразу, не сразу. Угу. Это было потом, пока когда угу. людям они делали картинку, сразу с этого не начали. Сразу началось с того, что э, пугали нацистами, э, пугали фашистами. Но когда их не видят, когда их нет в воочию, надо было что-то делать, чтобы, э, как бы сказать, э, народ дальше поддерживал это движение. Что в первую очередь должны вот здесь на Донбассе люди понять, когда вот сейчас есть возможность работать уже украинского? Да. Первое, что пришла власть, которая у которых люди могут иметь защиту, потому что люди сейчас боятся, честно сказать, напуганы. Защиты здесь никогда не было. Здесь люди просто договаривались за деньги, люди решали свои вопросы помимо закона, чтобы когда простой трудящийся человек увидит, что закон одинаковый, как для того, кто его, ну как бы внедряет в массы, и тот, который, и он, что они равны, вот тогда люди почувствуют, что в действительности это... Это тяжело будет сделать, но это надо в нас в первую очередь. К нам приезжал в город Егор Фирсов. Это депутат Верховного, Верховной Рады от партии «Удар». Встреча состоялась, опять же, со всеми людьми, которые позавчера поддерживали сепаратистов, террористов. А вчера они встречали Фирсова, перекрасились. Они уже были в жовто голубую ну, чуть не в вышиванках, мабуть, его тут застречали.